Цього разу під час спа-мандрівки мова йтиме про догляд за волоссям та руками після відпустки. Ну хто з нас не мріє мати таке ж гарне та доглянуте волосся, як у голівудських зірок? Але як бути, якщо після відпочинку у заморських країнах ваше волосся пересушене та пошкоджене? Уход за волосами після літа у нас остається в принципі. Тот же. Мы должны использовать средства, которые помогают нам питать волосы, восстановить. Для чего нам это нужно? Если девушка красит волосы и волосы сухие, цвета не так красиво ложатся и не такие красивые получаются, как на здоровых волосах. Это во-первых. Во-вторых, если девочка сама дома или женщина укладывает волосы утром и они сухие или какие-то поврежденные, на это уходит времени на полчаса больше и... От, ну, от, э, если сравнивать с теми волосами, которые выглядят и на самом деле есть здоровы И мне кажется, это не маловажный фактор для того, чтобы ухаживать за ними э, ну, после летнего периода э, В-третьих, это, ну, это выглядит красиво, даже если э, на волосах нет укладки Здоровые волосы, если концы не посеченные, если они блестят Мне кажется, это всегда модно, всегда красиво так что за волосами нужно ухаживать. Особое внимание нужно уделить все-таки восстанавливающим маскам. Их нужно проделать определенный, ну не период, а так сказать, процедуры, которые должен сам назначить мастер, посмотреть волосы, посмотреть их качество, насколько они повреждены и сколько им нужно процедур сделать для того, чтобы их восстановить. Ну, конечно, если волосы совсем уже убиты, то их лучше обстричь, сделать какую-то новую форму и, ну, и на этом и закончить. Для того щоб волосся відпочило від ультрафіолетових променів, потрібен спеціальний догляд. Досвідчений майстер спа-салону «Райський уголок» Вікторія Лисенко знає, як повернути вашому волосцю силу та чарівність. У цьому їй допомагає лінія професійної косметики догляду за волоссям. Чим хороша нова лінія для волос, яку представляє наш салон. По перше перша макадамія, которая. предназначена для структуры волоса. Она очень хорошо подходит для сухих волос. Вообще она предназначена для всех типов волос. Но особенно хорошо будет видно результат, если у вас волосы сухие, какие-то поврежденные, может быть выснаженные, так сказать, летним периодом. Это ветер, это солнце, это соленая вода, кто был на море. Она очень хорошо поможет, если вы дома будете использовать ее постоянно. Ну, постоянно это означает, определенный период, который поможет в этот период восстановить их. Вторая линия также предназначена для сухих волос и поврежденных, но она уже увлажняет и кожу головы, и структуру волос. Ее уже можно подбирать как для тонких волос, как для более пористых, толстых волос, для окрашенных. То есть вторая линия уже предоставлена более, так сказать, индивидуально для каждого клиента. Ну, чем она хороша еще? Тем, что она помогает сделать волосы более красивыми, восстановить их после лета, придать ему особый блеск, запах неимоверный. Я думаю, он всім понравиться. За словами Вікторії, натуральні речовини, які лежать в основі цієї лінії, є найсильнішим джерелом сили та здоров'я. Вони постачають амінокислоти, які позитивно впливають на структуру волосся. Відразу після спохотної відпустки найкраще зістригти ламки і посічені кінчики або й взагалі оновити зачіску. Фахівці переконують, так волосся ростиме швидше. Також вони не рекомендують часто користуватися різноманітними перукарськими гаджетами феном, плойкою тощо. Якщо ж ви не можете впоратися зі своїм волоссям без цієї техніки, потрібно використовувати термозахисні засоби. Вони нейтралізують агресивну дію високої температури та убережуть ваше волосся від пошкоджень. Далі про догляд за шкірою рук та нігтями. У майстрів манікюру існують професійні таємниці догляду за руками після відпустки. Шкіру неодмінно потрібно підживити, а нігті зміцнити, привести до ладу. Отпуск – это прекрасное время, но после отпуска мы получаем не только хорошее впечатление, но и сухую кожу рук, ломки, ногти. Морская вода не только укрепляет ногтевую пластинку, но и обратной стороной твердости является излишняя сухость ногтевой пластины. Она становится более ломкой, терять свою эластичность. Эту проблему можно решить с помощью интенсивного питания ногтевой пластины. Можно использовать косметические натуральные масла. Пять простых правил, которые помогут вашим рукам выглядеть красивыми и ухоженными нужно мыть руки с помощью жидкого мыла, оно не присушивает кожу рук. Также пользоваться питательными увлажняющими кремами пару раз в день. Один-два раза в неделю использовать скрабы, пилинги, чтобы отшелушить оравевшие клеточки кожи. Не забывать также использовать маски для более интенсивного питания кожи рук. Не стоит забывать забувати також своїм рационе. Вітамін А укрепляет ногтевую пластинку. Вітаміни групи Б і йод способствують быстрому росту ногтевой пластинки. Кальцій е придають твердості ногтевой пластинки, а крім е придають еластичність ногтям. Аби ваші руки повсякчас були доглянутими, а манікюр вишуканим та неповторним. Салон СПА пара і пропонує до ваших послуг новинку тижневий лак для нігтів Венілюкс. В нашем салоне мы индивидуально подбираем. Уход за кожей руки ногтевой пластинкой. Это может быть и э, аппаратный маникюр, и японский маникюр, и классический маникюр. Э, по... Также мы можем предложить питательные парафиновые маски для кожи рук, которые способствуют более увлажнению. Э, также можно предложить комплекс услуг э, спа маникюра, э, горячего маникюра. Они не только восстанавливают кожу рук, но и питают витаминами, микроэлементами ногтевую пластину. После маникюра мы можем предложить новинку в ногтевой индустрии. Это лаковое покрытие Винилюкс, которое... Отличается от других лаков тем, что используется только два средства лаковое покрытие и закрепитель. Благодаря своей новой формуле лаковое, покры... лаковое цветное покрытие состоит не только с цветного покрытия, но и включать в себя адгезивную основу, которая сцепляется с кератином натурального ногтя. І не дають пігментації нахтівої пластинки. Нехтіва пластина не желті і не тускні. Варто зауважити, що під час проведення процедури манікюру у салоні СПА «Райський угалок майстер надає перевагу тільки перевіреним косметичним брендам. Лаковое покрытие Венелюкс изо дня в день становится более твердым. Это благодаря тому, что в формуле закрепителя Венелюкс имеются фотоинициаторы, которые под воздействием, естественно, ультрафиолета затвердевают. Полное высыхание лака происходит на протяжении 10 минут, носится на протяжении 7 дней. Другое его название еще недельный лак. Щодо модних тенденцій, цьогоріч популярні як пастельні, так і яскраві тони. Не варто забувати про класичний червоний. Якщо ж для завершення вашого образу вам потрібна фахова порада, у райському вам завжди допоможуть.